Добрый день, друзья! Я вижу, очень много задают вопросов, каким образом выводить средства из нашей системы, поэтому сегодня хочу ответить на этот вопрос. Вы заходите на сайт компании Leader Social, набираете e-mail и пароль и заходим на нашу страничку. Под фотографией находится мой кабинет. Когда вы сюда заходите, здесь есть первый вывод, это подарочные сертификаты. Вот вы видите, где они накапливаются. Эти деньги приходят вам в виде пассивного дохода на ваши юниты. Чтобы их вывести, вы нажимаете сертификаты. И вот здесь вот есть кнопочка «Заказать». Нажимаете «Заказать». Вверху, здесь, где написано количество ваучеров, вы вбиваете количество денег, которые хотите вывести в условных единицах. К примеру, 1. Набрав сюда 1, вы выбираете страну. Вы можете выбрать Казахстан, Россия, Украина. Это те страны, в которых уже спокойно можно выводить средства. К примеру, мы выбираем Россию. Здесь сегодня в России есть Москва, московский регион, Екатеринбург. В основном работает сегодня Екатеринбургский регион. Реселлер в этом регионе уже есть. Поэтому я предлагаю всей России выводить через Екатеринбург. Если же вы выбираете Украину, здесь работают все реселлеры, которые представлены. Здесь есть целый перечень, достаточно большой. И если вы выбираете Казахстан, то здесь у нас работает только Астана. То есть в Астане у нас уже есть реселлер, поэтому весь Казахстан может спокойно выводить средства через данный реселлер на сегодняшний день. Потом все, кто хочет стать реселлерами, милости просим. Информацию об этом вы можете прочитать в информации о системе, каким образом им стать. Информация о системе находится вот здесь внизу, вот здесь вот, внизу в информации о системе. И там есть кто такой реселлер. Итак, еще раз мы набираем «Заказать». Выбираем здесь единичку, выбираем страну Россия, выбираем Екатеринбург. И далее нам необходимо выбрать платежные сервисы. То есть функция платежные сервисы. Здесь есть Monexy и Kiwi кошелек. Дальше здесь вы видите будут другие программы, и Perfect, и банковские карточки, то есть все что угодно. Но сегодня мы выводим на Kiwi. На Kiwi кошелек. Он делается достаточно просто. Инструкцию вы можете набрать в YouTube, как открыть Kiwi кошелек и увидеть эту инструкцию. Итак, сюда мы вбиваем номер телефона, на который хотим вывести деньги, ваш e-mail и комментарий. В комментариях вы указываете тот номер телефона, на который собираетесь выводить. Вы можете выводить себе на карточку или любому другому человеку, которому хотите отправить со своего счета денежку. Можете установить его номер телефона. Все. Вот таким вот образом вы видите, что вот здесь стоимость ваучера 105, количество сертификатов 105. Что это означает? Это означает, что вот здесь вот у вас в размере, в сертификатах $1, вы видите, да, Kiwi, одна условная единица, это 105 сертификатов. Вы можете спокойно выводить от одной условной единицы. Если вы хотите вывести больше, вы здесь набираете 10, у вас появится здесь 105, а здесь 1050. Нажимаете «Подать заявку», и вот уже у вас вот здесь заблокированных на вывод есть эти средства, то есть они уже поданы. Все. Теперь в течение от 1 до 7 суток вам будут выведены деньги на ваш Kiwi кошелек. На Украине мы используем программу Monexy. То же самое, только вот здесь вот когда мы выбираем с вами, мы выбираем платежные сервисы и выбираем не Kiwi кошелек, а Monexy. И заполняем точно так же. Я сейчас не буду показывать, как это делать. Вот. Выводится вам по тому курсу в национальной валюте, с которой вы работаете. Большое спасибо за внимание. Надеюсь, я ответил вам на вопросы, каким образом вы можете спокойно выводить с подарочных сертификатов себе на карточку.